Всем привет! Продолжаем мафиозные разборки. Я тут что, нашел этот ящик для прослушки. Он должен пригодиться для следующих заданий. А может быть и нет. Тут что, рядом Донован есть. Надо заскочить к нему. У него что-то интересное задание намечается. Вот стоп, какой я оказался тут. Не вовремя. Ух! Заехал. Даже как так, надо постараться. Чё сейчас делать будет? Сзади прижали. Спереди тоже. Наверное, пока я тут задание буду разглядывать, они уедут. Come on. Эта херня не работает. If you're ready to see the other briefings, we can get started. Show me what else you managed to dig up. You got it. Two of the city's finest scumbags. Как жареным запахнет. Теперь мы партнеры. Чё это такое? Два задания на выбор. Странно. Oh, yes. Давай Point первый. For Dunn's favorite son, Thomas Burke. How's he doing since Danny? 9 weeks ago, Burke stumbles into Roman the Butcher Barbieri's deli, drunk off his ass, waving a gun around. He fires off 10 rounds, but the only thing he manages to hit is a fucking ham hock in the goddamn deli case. The butcher's boys slap the shit out of him and toss him in a dumpster. Barbieri's the one who took over Point Verdun, right? Busted up Burke's leg with a tire iron. That's why Burke was willing to go along with the robbery. He thought it'd make things square with Sal, and he'd be able to get Point Verdun back. He always struck me as an asshole. Yeah, just like every other Irishman. But he hates Marcano as much as you do. Yeah, all right. Least I can do is give Danny's old man a chance for a little payback. Oh, fucking hell. He's been spending his time in a dive bar up in Point Verdun. Duffy's, it's called. Shouldn't be too hard to find. Yo, you better be worth all this trouble. И что? Можно еще одно взять задание? Или на потом его оставить? Дополнительное. У Кассандры появилось какое-то задание. Не сюжетное. Ладно, потом. Посмотрим, что там за сюжетное. Давай же до кучи. Рассказывай и про этого. You gotta be shitting me. Last couple months have been pretty tough on old Vito. Sal's always hated him. Thought he was a mole for the commission, but he couldn't do anything about it because Vito's maid. After the heist, Sal refused to pay Vito his cut. And then he put the clamps on him. He's been trying to limit Vito's ability to pay what's owed. And if Scaletta can't kick up, the commissioner gave Marcano permission to whack him. The only reason that Vito is still above ground is because he has a couple off-the-record businesses. He's been using that money to pay Sal. Gotta give Scaletta credit. Pretty goddamn tenacious. He's lasted a lot longer than I thought he would, but the clock is ticking. A couple weeks ago, Sal sent in his nephew, a kid named Michael Greco, to help Vito run River Row. Greco's been using his guys to limit what Vito can do, where he can go. Once he has Vito completely boxed in, he'll make his move.
Scaletta has to know what Greco has planned. I'll pay him a visit. See if I can leverage this thing with Greco to bring Scaletta around in my way of thinking. I'm sure I'll appreciate your concern. Кровь. А что, она активировалась? You better reach out to Vito before Sal finds an excuse to dump him in the swamp. Нахватал тут кучу заданий. И что тут? Все? Убрали пробку. Ух, какие. Пока разговаривал, тут уже трафик починили. Окровавленный клинок. Доехать до ресторана Вита. Ну, она вон тут ближе. А, тут. Тут уже текучая прослушка активировалась. А, до этого не было. А тут еще. Тут. Поехали с ветерком. Сейчас долечу. А может быть и нет. Это машина. Что-то я смотрю, не шибко-то и быстро. А у меня там что-то должно открыться. Я там какую-то точность видел. Стало доступно, надо поглядеть. Предметы модификации и улучшения. Ага, и где оно? Бронежилет 3000, да ни хрена. Всякие подвески, турбонаду, предметы. Улучшение. Спецсредства. Ну-ка. Крутая штуковина. 7,62. Друтикомет. РПГ. Корский. Ух ты. Урон 100%. Винтовочки. Автоматические оружия. Где точность? Во, точность. Из ПП. Точность всего автоматического оружия увеличивается на 39. 5000. Потом на 60. 18 стоит. Оху. Нормально. Нормальненько. Цены какие-то. Космические.
И что, для пистолетов отдельно точность идет? А, точно. А нет, 2 из 3. На пистолет уже тоже. Активирована точность, перезарядка, стабильность боезапаса. А на дробовиков нету точности. Пополнить запас. У меня 18 патронов. Он уехал, и тогда они пополнились. Что за херня? Еле едет. Оба-на, машина прям из воздуха появилась. Ты куда? Стой. Мимо аптеки так. Как проехать? Как не проехать? А где она? Частная территория. Надо аптеку. Есть кто? Никого не видно. Они все там. Не подглядывай. А то башка в снег попадет. Все, полностью экипирован. Теперь можно ехать на любое задание. А еще бы РПГ прихватить. Электроящик разорвало в труху. Открывай быстрее, что ты тут долго шевелишься. Прослушка. Всегда пригодится. Как я тут еду долго? Тут столько всяких вкусностей лежит. Мимо которых сложно проехать. Найти Вита. Враждебная зона. Можно потуда проплыть.
Или зайти. С центрального входа. Wish Greco would just let us kill the poor son of a bitch and get it over with. Fuck with that noise. Фьють. Ты куда? Заруливай сюда. А вот я. Не ожидал, да. Разминат там свои косточки. Чё? Чё? О, он заподозрил что-то неладное. Пушку вытащил. Что он свистит так еле тихо? Иди сюда. Эти не увидят. Anyway, Greco might be stupid. А я сейчас тоже должен сюда идти. Опа. Куда? Он уехал. Он уехал, ведь ничего сделать невозможно. Выбрось. Баллончик. Ах, жарко-то как стало. Давайте я еще буду. Баллончиком. Ох. Забегали. Тут же баллон под жопой взорвался. Ну что, где желающие? Оба-на! Ты что за херня с дробовиком? Прикурил, прикурил. Рыба! Стрельнул в правую, левая зашаталась. Всё, и больше не шататься. Тук-тук! Кто в теремочке живет? Прослушка. Там кто-то пришел. Быстрее взламывай. Стрелять будут. Закрыть надо. Закрыть, чтоб никто там не увидел. Все сюда. Тут что-то бабахнуло.
Огнетушитель надо проверить на прочность. Ты где тут визжал? Get that stupid son of a bitch! Кажется, последний. О, даже внутри загорелось. Да что ты бегаешь вперед-назад? Что ж такой неуловимый? Суперточный пулеметик. Освободить Вито. О, да там холодильник. Ему, наверное, там свежо сидеть. Like I got here just in time, Vito. Lincoln, how's this possible? I thought you were dead. Еще бы немножко и замерз. Came out the back. Talk about some goddamn luck. Worst place to shoot a fella's in the forehead. Skull's harder than you think. Come on, we need to have a talk. When I heard about what happened, I went to Marcano asking my cut right then and there. I figured if you fucked you and Sammy, I'd be next. I'm guessing he didn't go for it. Said he wanted to wait for the heat to die down. Didn't want me running around, buying expensive shit, getting noticed. Like I'm some fucking amateur, never sat on a big score before. The money I fronted for the robbery was pretty much everything I put away. Didn't have enough to run, so... I stayed. Commission wouldn't let him just kill me, so I figure I'd make that cocksucker jump through every hoop. Make him prove I deserve to get whacked. It wasn't much, but it was something. Heard he brought in his nephew to push you out. A kid named Michael Greco. Nephew by marriage, not blood. Sure didn't number in here. Yeah. They were looking to see what other rackets I was running. I could leave a fucking paper trail in my office. Nah, don't bother with that shit. Look, appreciate you getting me out of the freezer and all, but, what are you doing here? Marcano deserves to pay for what he did, so I'm going after him. Him, his brothers, his lieutenants, all of them. I'm gonna need your help. Look, pretty much whittled me down to nothing. I mean, this is it. Now, maybe. Once I take back River Road from Greco, money will start coming in, it'll be a different story. Also, we're partners now. As long as you do what I say and give me what I want when I want. So goodbye, Marcano. Hello, Lincoln Clay. It's either that or more of this. And next time, I won't be around to fish your ass out the freezer. Nobody kills that scumbag but me. You bring me Greco. I'm in. Tell me about his rackets. He took over the dock union and he's got a warehouse. He has a lot of valuable shit in there. You take both of them out. Greco's finished. A couple of my guys been keeping tabs on him. You should talk to them. They'll fill you in. All right. Теперь партнеры. Новая услуга союзника. Консильери. Звоните консильери, чтобы сбросить избыток налички. Тогда деньги не пропадут, если вас убьют. После улучшения консильери
будет также забирать для вас откат. А если ей позвонить? Контрабанда, новое задание, профсоюзный ракет. Это стало домиком. Там опять вешалка появилась. Домик в порту. Консильери Бетти с радостью сохранит вашу наличность под кроватью в специальной сберегательной банке. Чё у меня там? Сколько? Триста. Vito says you can help me get this bread of mine to a safe place. Sure can, honey. And a friend of Vito's is a friend of mine. Be there lickety split. Ты глазом моргнуть не успеешь. Как отсюда выйти? Тут везде море. В окошко надо выпрыгнуть. Где выход? Нахрен выход на балкон? Нахрен мне ваши тут балконы? А ты кто? Это моя машина. Они даже не убрали ни хрена. Все тут так и лежит. Вот капец. Только выехал. Сажу. Машина выехала. Бип-бип. Все. Монеты автоматически уехали в сейф. Или куда они там? Ривер Роу, кровь трудового народа. Тык, тык, и чё тут ещё? Всё. Две задачи. Не, ни хрена не две. Где-то тут наверху еще видел. А по пути тут еще взломать датчики. Поехали посмотрим, что там наверху. Какое-то задание. Ух, там машина в лепешку. Ох, промазал. Ты как так? Выдергай. Сумел промазать.
Там еще одна прослушка, и можно ехать к цели. Дверь выпала или не выпала? Я еще тут не видел, двери отпадают или не отпадают, или они открытые. Урвать. А то может он насквозь. Двери проедет. Дорогу! Какая кочка страшная. Туда же капот открылся. Капот открылся, бампер отвалился. А по-моему, капот захлопнулся. Хрена мостище-то какой. Мост полгорода. Все. Конец капоту. Как-то на удивление в этот раз под капот никто не запрыгивает. Там что за злодей? Чё он бегает? У них там какая-то паника образовалась. Да еще и полицейский участок, похоже, там рядом. Да ладно, не прикидывайся. Я не заделал ни хрена. Где вход? Почему как лазет написано? Christ on the cross. Now I've seen everything. I heard you were dead. Been hearing that a lot. The fuck do you want? Came here to make you a business proposition. Is that so? I'm going after Marcano, his brothers, anyone else that's associated with him. You want my help? The way I see it, once we deal with Barbieri, you get Point Verdun back. After that, we can discuss what happens to the rest of the city. No, fuck off. I've all you chalky bastards once already. Look where I got me. From where I'm standing, I'm not seeing much of a difference between then and now. You listen to that, you listen to God, you fuck. Danny was so buttoned up, the coroner wouldn't let me get a last look at him. Anyone's killing that fucking Marcano. It's me. Unless Marcano's hanging around one of these dive bars, I don't think he has too much to worry about. Yeah, go fuck yourself. Got more stones in the legs of you there are fucking off. A fucking ingrate. Coming to your question, me. You and your kind, you cut and run at the first sign of trouble. You always have. You always will. Jesus.
fucking keys. Лихачество, Берка, надо убедить, что вы не шутите. Лихач, все превышайте скорость, разгоняй по встречке, прыгай, избегай столкновений. Сам последний момент. Все что угодно, только чтобы он вас зауважал. Move over, or I'll move you over. Давай я поезжу. Смотри, как надо гонять. Кажется, там колеса провалились. Я с ветерком проедем. Главное сейчас прямую найти дорогу. Все, разгон. А сейчас столкнемся. Ух, как хорошо. Шорхнул. Еще чуть-чуть. Эй, она уходит. Полоска. Прокатил машину наверху. Да давай уже. Заканчивай. Все, готовенький. Остановить машину и уйти. Я чё, у меня и так остановлено. Всё, а вон, закончено. Нация снова свободна. Встретиться с Берком. Берг, ты где? Во, это что за джипик такой проехал? Кто довезет меня? Наверное, ты. Один побежал звонить. Но там круг розыска слишком маленький. Полквартала. Где там пипка? Ну, у нас с той стороны. А чё закрыто? Ни хрена. Ящик не открывается. Зато эту можно взять. Ну и ладно. Не открываться, так не открываться. О! Эта машина даже ездить умеет. В
У меня он голос прицепился. Ноль километров в час едет. Больше не может. Вижу шпионскую штуковину. Без нее никак. Сейчас будет весь город слышно. Мне нужна твоя машина. Капец. Давайте задание активируйте, чтобы полиция отстала. Все, убежал. Давай рассказывай. У тебя какое-то крутое дельце есть. Give me something I can use. Barbieri's running Splow out of the Sweetwater Distillery. Splow. Panther's piss. White Mule. Allegin. Potchain. Moonshine. You ignorant fuck. Christ, what kind of booze you people drink over there in Darkyville? Kind is not called Painter's piss. Boy, you ain't lived. Set the whole thing up myself. And that gunny fuck comes in, takes it from me. Smashes me knee all to hell. Barbieri's gonna suffer. You hear? Dies. Slow. What else has he got besides the distillery? Aye, runs that old Robert O. Slaughterhouse. He's doing more in there than cutting a lean ribeye. Drags in there. That's the end of you. I'll do the heavy lifting on this, Burke. Uh-huh. Once Barbieri's dead, I'm counting on you to step up. Well, I'll do more than step up. And that'll be running this whole damn town or burning it to the ground. But honest, that'll make a whole lot of difference to me either way. And nation, come on, once again. A nation, la, once la, again. La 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 la. Ireland long, a province be a nation once again. Новая услуга союзника доставка машины. Вы можете вызвать услугу доставка машин, чтобы вам пригнали тачку из вашего гаража. У меня что, гараж что ли есть? Что я не видел. Добавляйте машины в гараж. Разбирайся с лейтенантами и капо семьи Маркана. Погрицники Берг. Так, штуковина не нужна. Где доставка машины? Не произошло. Ай, не дожал. И какие машины имеются? Тут замочек, на которых ездил. Или хрен его знает. Экзотический класс. Это что за такое? Драндулет какой-то интересный.
И спецэкзотический, спортивный. У меня два спортивных оказался, и это круто. Need some wheels. And Burke says you're the only person we're talking to about it. Ну-ка, давай. Burke's a fucking genius in that regard. I'll head on out to you now. Заезжай. Да ты у меня машину все тут убил уже. В поворот въехать не может. Вон фару правую раздолбил. Такой, знаешь, куда идти? Выход с этой площадки. Куда пошел, сам не знаю откуда. Лишь бы отсюда испариться. Никиберг, там какие-то задания. Тут. А посмотрим, что там скажут этот Ники. Ни хрена машина разогнаться не может. Там столько дури, что она на месте буксует полгода. Линкольн, over here. Это не Киберг. Surprised to see you, Nikki. I know what you're planning on doing, and I couldn't just sit here and watch my old man send you out half-cocked. Fuck. Well, your dad's never been much for details. Yeah, what he didn't tell you is that the man running the Sweetwater Distillery is named Carl Bevers. Hard ass, country asshole. His family runs the shine through the business, sells it to local shops. Bevers ever let on to where he keeps his stills? He's got brains enough to move things around. Rumor is he's got a map hid somewhere for his drivers. Something like that could come in handy. Maybe I'll convince one of his men to tell me where it is. Hey, we've got another man, goes by the name of Bear, keeping an eye on the meatpacking plant. You should go see him. I'll do that. Thanks for the help. Anytime, Lincoln. You want to know what Bevers is up to, you're gonna have to get at some of his people. Word of advice. Be careful mentioning the butcher around my home. Задание крышевания. Ну-ка. А тут вижу картину. Никому не нужна картина. А чё это суперзрение не активируется? На кнопку В. Чё-то в этой области, что ли, она не работает? Сейчас сработала. Во, появилась. Значит, тут синие эти, желтые, зеленые. Все так к заданию относится. Допросить бутлегеров. Убить головорезов. Уничтожить виски курни. Где поближе? А что у меня с пистолетиками? Патрончиков. Ни хрена патрончиков не хватает. Давай сюда подъезжай. Мне надо для пулемета чуть-чуть подзарядку взять.
Тыкс. Ты куда все тут сбил? Он ехать не может. Полицейский разворот. Оп. Четко. Ты мне машину поцарапал опять. А, вот она что была, я ж тут был. Они тут страшно мочить начали. И эту прослушку не давали поставить. Ух, как в фильмах. Выпал. Мне кажется, они запаниковали. Что-то забегал. Где у тебя босс? В глаз получил. На, я снес. Во. Тут ящики, которые надо уничтожить. Ящики, а чем уничтожать? Взорвать? Или пострелять? Целый вагон тут. Может, сюда коктейль закинуть? Гори, гори, гори. А чё только одна партия сгорела? Тут одной пульки хватает, как будто это там взрывчатка. Странно. Да где там еще бочка? Осталось монеты собрать и активировать прослушку. Ну, какие-то копейки. Не, так не берет, надо залезть наверх. То ли фургон там, то ли чё. Прибить надо. Или ящик. Не понял. Стреляешь, стреляешь, ни хрена. Потом бац. И взорвался. Все, денег тут не осталось. Осталось эту штучку взломать.
А что-то глобальное нету, что ли, штуковины? Чтобы одну штуку поставил и сразу весь город прослушивать. Наверное, нету. Невозможно так сделать. Ну ладно. Тут босс у них. Босс убился. Можно здесь пока и остановиться. Ох, какие тут закаты. Шикарные. Ну ладно, оставляйте свои комментарии. Заходи в плейлисты. Там есть что посмотреть. Всем пока и до новых видео.